Добрый день. Шановна пані Світлана, розкажіть, будь ласка, в яке це диво ми потрапили, хто це створив, що це взагалі таке? Скажіть, будь ласка, навколо бетон, скло, метал, люди, які опікуються гривнею для того, щоб можна було прожити. І тут ми бачимо таку чудову експозицію. Розкажіть, будь ласка, що це за місце, яким воно було створено? Завдяки чиїм зусиллям і які у вас експонати е, цікаві були для відвідувачів, які е, безумовно е, з насолодою відвідають Це чудове місце? Знаєте, якщо починати з самого початку, то этот музей починав збиратися по крупицям ще в 60-х роках. У истоков стояла Изида Феофановна Баринова, и вот вместе с группой ребят, которые был 4-5 класс, группа поисковая называлась «Орлята». И вот они вели активную переписку с освободителями нашего края, собирали документы, фотографии. Тогда еще по возможности можно было их приглашать сюда всех на встречи, но со временем... Это стало невозможно в того, что многие уже ушли из жизни, по болезни ветераны не могут приезжать. Но а затем вот это было как комната боевой славы. Затем люди начали приносить и другие экспонаты, и все это перешло в историко-кровеческий музей. По словам Изида Феофанны Барина, она уже, к сожалению, ушла из жизни, музей находился изначально в школе, затем в училище. Потом три года мы бездействовали, потому что было аварийное состояние помещения. Но, слава Богу, три года назад администрация обратила внимание на музей. И вот было предоставлено помещение. Здесь когда-то был дом творчества, его перевели в другое здание, а нам предоставили любезно эти все залы для возобновления нашего историко-краеведческого музея. За вот эти все время очень много экспонатов, к сожалению, пропало, потому что сама температура, в которой она находилась в помещении в аварийном, документы, фотографии. Но, слава Богу, что есть небезразличные люди, которым действительно интересует история нашего края, потому что, как говорится, не зная истории, мы не нация. А все начинается вот с того, в этой комнате мы находимся, где можно не соприкоснуться с бытами культуры нашего украинского народа. То, что нам дорого. Вот когда дети приходят со школы, они говорят, тут пахнет Украина. Потому что действительно это так, эти все вещи отдают добрую энергетику. И мне кажется, что они наполняют нас вот этим чувством гордости за нашу Украину. И мы должны быть по праву горды и э, любить нашу Украину, потому что все это красота, все это создается нашими руками. И мы никогда об этом не должны забывать. В нашем музее еще есть две комнаты. Это начиная от археологии, заканчивая Великой Отечественной войной. И зал, где рассказывающие послевоенное время и э, современная Украина. То есть и герои труда, и наша творческая интеллигенция. То есть я думаю, что побывав в нашем музее, действительно человек знаете, душ, душой отдыхает, наслаждаясь тем, что он видит. И мы очень рады, когда люди к нам приходят с подарками. Потому что, естественно, у нас нет финансирования на то, что мы приобретали какие-то экспонаты. И очень благодарны тем людям, которые вот хотят оставить частичку той истории, которая вот заключена в огромной нашей стране. И чтобы действительно люди приходили сюда, наши дети изучали это. И никогда не забывали о наших корнях, о нашей истории. Дуже змістовно і дуже приємно. Скажіть буде і познайомте, можливо нас з якимись експонатами, які Бездачі. на вашу думку на цікаві. Тільки... Ну, У вас да. експозиція дуже велика. Я розумію, що це займе дуже багато часу, але якщо ми розкажемо про всі експонати, то до вас ніхто не прийде. Треба зберегти інтригу. так. Тобто ми зараз ви нам покажете декілька експонатів, щоб наші глядачі уявили собі, а що ж саме вони можуть тут побачити, і відповідно знали, що в наявності в музеї набагато більше, набагато цікавіших харчей. Ну, що лічно мені завжди, знаєте, коли я була от коли прийшла в этот музей, уже Некоторые экспонаты были, в том числе и вот эта сорочка 1864 года. То есть это мы узнали совсем недавно, что столько ей лет, потому что мы повезли ее в Одессу на экспертизу, и вот определили, что ей больше 150 лет, домотканное полотно, сами шили, сами вышивали. По вышивке нам сказали, что относится эта рубашка к Полтавской области. То есть по данной вышивке можно было определить, к какому региону относится та или иная вещь. Интересно было бы узнать, какому событию шилась эта рубашка, но, к сожалению, это можно только узнать в Киеве экспертизе, потому что, как говорится, рубашки, вот мужская и женская, шили, если вот на свадьбу, женились люди. Парень с девушкой одевали эту рубашку. Парень одевал, то есть один раз на свадьбу, и потом она ложилась в сундук и одевалась на погребение. Женщина эту рубашку одевала еще, когда она рожала детей, вот сколько вот родила, потом она тоже ложилась в сундук и уже одевалась на погребение. То есть разных. По мере того, как молодая девушка на ней были вышиты красивые там цветы цветущие, и вот с годами как этап каждого человека в жизни, так могла рассказать одежда наша национальная о возрасте человека. На мой тоже уникальное вот обрамление часов. К сожалению, механизма уже нет, он утерян со временем. И даже несмотря на то, что утеряны некоторые детали декора, на меня это обрамление часов. Производит огромное впечатление, 150, очень интересно, 200. да, очень красиво. То есть, да, вот, посмотрите, лампа для осветления, керосиновая О, лампа, да. тоже, на мой взгляд, уникальна. То ну, смотрите, какая зима. работа, да, тоже не, вот неизвестно, к какому нету, к сожалению, к какому веку она относится, но, на мой взгляд, то есть, довольно-таки работа, которая заслуживает внимания. Столетия. Ну, безумовно, видно, что да. это... Це... робилось ще в ті часи, ага. коли майстер вкладав дусу в свій да, ну, виріб. Не, ну, не, не масове виробництво. Робництво. Да, вот, смотрите, рушники 1916 ага. року, ага. да, вже 100 років рушнику практично буде. І от наскільки він не втратив свої краски. Як нові, да? Тобто да? да. Вот, то есть, ткань, да, з часом десь э, пожелтіла, в нитки, все залишилося. Э, ну, сам сам візерунок як новий. Вроді як тільки зараз його вишили. то есть тоже даже рушник, который является оберегом каждого выхода каждой родины, то есть, как говорится, да, с рушником встречает человека, когда он рождается, а с рушником провожает на веселье, провожает в армию, провожает. Да, путь. путь, то есть все это имеет место, и очень отрадно то, что все вот эти народные наши. Да, Умения, вот эти все, все традиции переходят, и вот если его можно посмотреть, вот народные наши современные, народные умельцы, ага, все которые воплощают, есть. да, и есть вот новая ниткография, которая называется, ага. то есть это все остается у нас, и, и слава богу, что оно все возвращается, и все больше и больше интерес к этому проявляется, что? к народным православиям. То, да, -то, да, да, вот. то есть вот это... Тобто ми безумовно тут можемо побачити цей зв'язок поколінь, коли наша молодь може ознайомитись з тими речами, які подивитись, подихати тим самим повітрям, яким дихається сорочка Які, і, і продовжити цю справу. І ми бачимо тут осні, що ваш музей. Є таким апостолом цих ідей збереження нашого культурного наслідя, нашого коріння, без якого ми змогли, можливо, наша спачна, без якого неможливо ні нові молоденькі гілочки, ні чудові квіти на них. Ну і що, пані Слана, велика дяка вам від нас і від усієї України за ту роботу чудову, яку ви робите. Чекаємо відвідувачів. Нагадуємо відвідувачам, що в цьому музеї будуть вдячні будь-яким експонатам, які ви можете принести. Які черепки, які ви вважаєте, непотрібними. Вам, які не варті уваги, насправді це наша історія, це наше коріння, це наша культура, це наша спадщина. Велика вам дякую. Продовжуйте цю святу справу. До побачення. Дякую, дякую.